обогнал нас, как непонятно зачем, а теперь плетется. Вот он. Он начал работать. Петрович спит, блядь. Этот спит, ой, блядь. Блять! Сука! Ох ты, блядь. Нихуя себе, блядь. Грандиозно. Тихо, тихо, сюда. Встретила тебя. Еще один мартини. Ебать ту Люсю, блядь, это чё, он охуел, что ли? Ай-яй-яй-яй. Блядь. Без границ.